Легенда гласит, сын великого хана Золотой Орды Жоши, охотясь на диких куланов, так увлекся стрельбой из лука, что группа сопровождающих его приближенных осталась далеко позади. Вожак стада диких куланов, известный как Хромой Кулан, сильный и смелый, не боявшийся даже волков, неожиданно развернулся и набросился на охотника. Атака Хромого Кулана была столь дерзкой и яростной, что Жоши слетел с коня, повредил себе шею и тут же умер. Никто из приближенных и слуг не посмел рассказать великому хану Золотой Орды о смерти его сына. За то, что человек приносил плохую весть, по древнему обычаю полагалась смерть. И тогда великий певец Улы-Жарши, мудрый старец Кет-Буга, выстругал из березы домбру, натянул на нее струны и, придя во дворец великого хана, упал на колени перед его троном. Владыка мрачно спросил у него: «Чего ты хочешь, великий певец?» Но ничего не произнес Кет-Буга. Он начал играть на своей березовой домбре печальную мелодию «Кюй». Улы-Жарши закончил играть на домбре, не произнеся при этом ни слова. Но великий хан и все остальные по звучанию музыки поняли все. Долго молчал хан. Наконец великий хан промолвил: «Ты принес мне тяжелую весть о гибели моего сына. Ты достоин смерти за свою черную весть. Но так как ты сам не произнес ни слова, пусть будет наказана твоя домбра. Залейте ей горло свинцом». С тех пор на ее плоской стороне появилось отверстие. Hi everybody, I'm Johnny Gaz. Всем привет, я Джонни Газ. Я приехал в Казахстан из Мумбаи, Индия, в поисках вдохновения от казахской народной музыки и казахской культуры. И поможет мне в этом мой друг Серик. Привет, Серик, как дела? Привет всем, меня зовут Нурмолдаев Серик, я участник фольклорно-этнографического ансамбля «Туран», и я буду помогать Джонни обрести его вдохновение. Сегодня мы приехали в древний город Тарас. Сейчас, Джонни, в буквальном смысле мы с тобой потрогаем древнюю историю города Тарас. Вот перед тобой стоят ворота. В древности именно такими были ворота в древние города. За этими воротами ведутся сейчас как раз-таки раскопки. Кстати, помнишь, я тебе в музее показывал инструменты? Да, точно. Вот эти инструменты как раз и находили вот в древнем Тарасе. Здесь нашли? Да. Вот глядя на ворота, я думал, городу около 2000 лет. Я хочу тебе сыграть древний ки. Отлично. Легенду о домбре. Удивительно. Но ты же услышал, да, топот копыт, стрелу, как она летит. Да. То есть то, что я тебе рассказывал, легенду о домбре, все вот здесь как раз обрисовывается. Окей. Мне понравилось сидеть на твоей гитаре еще. Сам сижу иногда. Ладно, продолжим путь. Ну, Джонни, я тебя привел в историко-культурное место города Тарас. Вот видишь ворота, Куне Тарас Алемы, что в переводе означает «мир древнего Тараса». Все самое интересное, все самое историческое в одном парке. Тут у нас ювелирные изделия, наши древние. Удивительно. Да. Вот, их я видел в музее. Да, кстати, это балбалтас, можем подойти поближе. Вот этот балбал кого-то мне напоминает, Джонни. Уверен? На меня похож. Правда, в руках нету гитары.
Красивый. Волосы похожие. Борода и усы. Ну, прям точь-точь ты. Твоя копия. Это очень интересно, мне нравится. Я хочу тебе показать Казахстан на большом земном шаре, который как раз-таки находится здесь, в парке. Вот он, мой необъятный Казахстан. Казахстан вообще богатая страна. Здесь очень много можно увидеть. Можно увидеть и горы, как ты видишь. Вот видишь, вот степи. Вот это вот все зеленое, это леса. Вон море. Здесь не только природа, здесь и разнообразная культура везде. В каждом городе своя культура, в каждом городе есть что тебе показать и что тебе рассказать. Как раз-таки вдохновляться ты будешь всем Казахстаном. Много городов здесь. Да, Можно поездить по миру. обязательно. По казахскому миру. Ну что, пошли? Да, пошли. Пойдем. Следующее место. Это красивый парк. Парк любви. О, кстати, можно и так сказать. Парк любви. Там вижу какой-то инструмент музыкальный. Пойдем посмотрим. Пойдем. Музыкальный инструмент всегда интересно. Некоторые говорят, что это домбра, некоторые говорят хобос. Но, естественно, мы вдвоем знаем, что это все-таки хобос. Отличается же. Правильно, молодец. Я вижу сцену, или мне кажется? О, я вижу и амфитеатр. Здесь амфитеатр. Для нас прям везде готовят сцену. Весь Тарас сюда приходит на концерт. Сцена ваша, Джонни. Давай вместе. Что-нибудь нестандартное сыграем. Поимпровизируем на... Давай индийскую какую-то мелодию. Индийская будет очень сложно. Музыка сложная. Очень красиво. Очень красиво. Музыка должна идти от души. Многие люди не понимают. Чем проще делаешь, тем больше души в ней. Согласен, согласен. Вот, Джонни. Вон там вдалеке. Это как раз-таки памятник великому человеку, который является великой личностью, знаменитой личностью Джамбульской области. Сам город когда-то тоже назывался его именем. Это Джамбул Джабаев. Долгожитель, кстати. Джамбул Джабаев. Да, он является одним из известных поэтов, акынов в Казахстане. Город был его именем назван. Так это он? Ну, когда-то было название до этого. Сейчас он все-таки называется город Тарас, но область так и осталась под его именем Джамбула. Поэт акын, долгожитель, 99 лет. Также в его стихах можно прочувствовать дух свободы, как и в том, что ты сейчас только мы там играли вдвоем. Это культурный центр Джамбульская областная филармония. Красивая архитектура. Здесь, кстати, я созвонился со своим другом. Он сейчас нас встретит. А вот он и есть. О, Дидар. Қалың қалай. Біздің өзім айтқан бағанағыдан бері Индиядан келген досымыз. Дидар. Таныстырып жіберсең? Филармония. Пошли. Действительно красиво стало здесь. Красиво. Это их концертный зал, где они всегда дают концерты, репетируют. Дидар, мне кажется, ты освободил специально для нас зал, да?
Сегодня концертов нету, да, никаких? О, хороший человек. Для нас освободили. Очень хороший человек. Но я думаю, мы можем почувствовать эту ауру и поимпровизировать здесь. Чувствуешь? Чудно. Ну как на сцене? Всегда приятно быть на сцене. Мне тоже нравится. Отлично, друзья. Браво. Здорово сработали. Как гитара звучит с домброй. Волшебно. Джонни, как ты заметил, город Тарас буквально пропитан историей, культурой. Вот, кстати, мы уже подходим к мавзолею Караханов. Городу Тарас 2000 лет. И он перетерпел очень много таких эпох. В X-XIII веке, получается, город Тарас был одним из звеньев, скажем так, в становлении... На шелковом пути? Да, как раз таки, да. И в эти времена правили караханиды. И как раз это и есть правитель Карахан. Окей, он был правителем. Да, это хан. Он был султаном? Хан, да. Цветы. Что уже доказывает, что мы приближаемся к великой любовной истории. Красавица Айша была дочерью знатного богача Хакима Ата. 16-летнюю Айшу Карахан полюбил с первого взгляда. Несравненная Айша тоже воспылала страстью к Карахану. Отец Айши отказался отдавать свою дочь за Карахана, который хоть и был ханом, но не слишком знатного рода. Опечаленный юноша уехал в родные места. Предупредив мать Ануар-Ана, но не добившись благословения отца, Айша собралась в дорогу. 6 рек ты перейдешь, а 7-ю перейти не сможешь, сказал ей вдогонку отец. 6 рек перешла Айша, перед 7-й остановилась, помня заклятие отца. Заклятие отца сбылось. Укус змеи, выползшей из-под камня, оказался смертельным. Потрясенный и убитый горем Карахан приказал воздвигнуть на месте могилы своей возлюбленной красавицы мавзолей на высоком холме, тем самым вписав имя Айши в вечность. Да, звук музыки, звук любви. В городе любви. Удивительный, притягательный и полный любви Тарас. Джонни, и по нашей доброй традиции я буду тебя знакомить не только с культурой, с историей, с музыкой нашей страны, но и с кухней. Я тебя привел сегодня в центр плова. Знаешь, что такое плов? Да, плов – это блюдо из риса с мясом. Его везде готовят на шелковом пути. Я уже пробовал сурпу и манты. Теперь пробуем плов. Теперь мы сегодня попробуем с тобой плов. Вот это я понимаю, настоящий плов. Смотри, здесь огромные куски мяса. Очень много риса. Вот здесь вот ты как раз видишь каза. Конина, да? Национальное блюдо казахов.
Накладывай. These Это eggs are куриные chicken яйца? eggs. Да, вот это перепелиные And these яйца. are Это quail's eggs. перепелиные. Да. Чудесно. Попробуешь? Много мяса. Хватит, хватит. Ты должен попробовать коза обязательно. Отлично. И, конечно же, чуть-чуть мяса. Это много уже? Давай еще раз мясо. И еще мясо. Я люблю мясо. Большой кусок. Приятного аппетита. Ну, естественно. В Тарас приехать и не попробовать шашлыка, это, конечно, грех. Смотри, какие они. Отлично. Наверное, быстро остывают. Сейчас, после плова, мы обязательно их попробуем. Джонни, я тебе сейчас расскажу еще об одном объекте культурном, который был внесен в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Мы приехали в сооружение, как сказать, можно сказать, замок, здание, которое называется Акртас. И как называется? Акртас. Akratas. Akratas. Действительно очень красиво. Вот смотри, камень похож на арку. Вообще сложно срезать камень такой формы в том веке. Хочу сесть на трон. Из камня, который предназначался для арки, ты хочешь сделать трон для себя? Да, здесь передохну чуть-чуть. О, Приятно быть царем. арабский правитель. Хорошо быть царем. Тогда я буду... Кем я буду? Я буду храбрым богатырем. Ты будешь рыцарь. Ты знаешь, я хочу... У меня есть оружие с собой. Это мой инструмент. Это очень опасное оружие. И я вызываю тебя на бой. Джонни, ты понял суть? Китартас, то есть я сейчас начинаю какой-нибудь ки, ты должен продолжить этот ки, не обязательно в том же варианте его продолжать, ты его по-своему можешь даже интерпретировать. Мне надо уловить мотив. Поехали. А потом ты должен мне передать мелодию какую-нибудь. Okay. Поехали. Ну? Классно. Дай-ка достану медиатор. Это, кстати, күй известного күйші в Казахстане. Курмангазы называется Адай. Точно. Отдай Курмангазы. То, что ты как раз-таки знаешь и слышал. Точно, точно. А вот этот вариант я слышал впервые. Адай в смешении со стилем таким. Это не музыка. Музыка, она как ветер. Ты ее слышишь,
но не можешь потрогать. Ты видишь инструменты, издающие звук, но тебе нужно что-то внутри себя, чтобы осознать то, что происходит здесь. Все вместе, что происходит. Согласен. И это место, ему сотни и сотни лет. Очень древнее, как побывать в прошлом. И такое далекое прошлое, как 8 или 10 век. Это было очень-очень давно. Я очень рад. Приезжаешь сюда, прикасаешься к камням, сам становишься так близко к этому и приносишь с собой что-то, что как ветер. Это не видно и не потрогаешь, но это чувствуешь и слышишь. Это единение всего вместе, сочетание всего, так сказать. Рахмет тебе, мой друг. Ахмед. Ну что, продолжим? Хорошо, идем дальше. Куда теперь? Джонни, мы приехали в одно из самых загадочных мест в Казахстане, я бы сказал, даже сакральных мест. Мавзолей Тектурмас. Мавзолей Тектурмас вообще сам был построен в 15 веке. Но до сих пор люди, которые построили этот мавзолей, вообще неизвестны, кто это построил. Никто не знает, да? Да. Говорят здешние жители, что здесь можно найти потайные ходы. Вообще весь город получается в потайных ходах, в лабиринтах таких. Это интересно. Отсюда начинается один из потайных ходов и ведет на другой конец города. Вот ты видишь, здесь Тарас у нас прям виден, как на ладони. Точно. Люди, которые как-то хотели все-таки приблизиться к этой легенде, они говорят, что в здешних местах можно услышать голоса, можно увидеть духов. Вообще некоторые даже говорят, ученые, что здесь очень часто летают НЛО. Вот это уже очень интересно. НЛО здесь замечают. Красивый закат. Очень красивый. А я знаю, что тебе нужно. О, моя гитара. Спасибо, Серик. Я как раз думал о песне. Знаешь, это песня Эрика Клэптона. И все знают историю этой песни. Привет, мои дорогие друзья! Это был фантастический день. Древний Тарас покорил меня своей красотой, историей и удивительной кухней. Здесь даже воздух пропитан легендами, музыкой и любовью. Я запомню эту поездку навсегда, а мы с Сериком продолжаем музыкальное путешествие по уже нашему Казахстану. Эта страна стала для меня родной. I saw you in heaven, won't it be the same? If I saw you in heaven, I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Yeah.
Yes, I know there'll be no more tears in heaven.